Привет. Мы сегодня приехали к бабушке и дедушке, и тут, конечно же, огромное количество киндеров. Ну, сразу их начали открывать. А ну-ка. И что там нам попадается? Да, и в рот можно теперь грызть зубами своими, да? Да. Ух ты, что это такое? Не знаю. Какой-то бульдозер? Да. Вчера с Никой разговаривали. Грузовик. Что нам подарила бабушка, да? Ай. Ой, А ну-ка, давай пробовать. Накидывать колечки. И я тоже промазал. ой, ай. Да что ж это такое-то, а? Не получается у нас совсем. Это не получается. Ай. Так. Все, мимо, да, мимо. А ну-ка. Ой. Так. Мимо. Будет огонь. Будем сейчас сжечь костер? Да. Здорово. Ну что, побежали скорее? Кто это? Это собака. Эту собаку знаешь, как зовут? Кто? Это Джек. Пойдем к нему поближе. Скажем, Джек, привет. Джек, привет. Ух, Джек, привет. Как дела? О, прыгает? Скажи Джеку привет. Привет. Джек, привет. Большая собака? Да. Мы закрыто уже. Закрыто, да. Ну что, пойдем? Давай. Побежали. Обязательно. Ого, огонь. Огонь горит? Ну выходи. Выходи, что ты? Огонь горячий? Да. Дедушка разжег нам тут костер, да? Пойдем поближе. Что надо делать? Пойдем поближе. Сюда подходи. Что надо делать? Стоять сюда и Иди смотреть. сюда, не бойся, вот сюда. Иди сюда скорее, а то дым Смотри, попадет тут в глаз. Вот здесь вот, смотри. Вот, ты смотри на огонь, Иван. Красота какая. Не будет огонь уже. Да. Дедушка, а ты нам дашь, если что, подбросить дрова? Конечно. Не надо попробовать. Не надо подбросить. Держи, подкидывай. Бери, кидай ее туда, в Давай, я костер. подниму, Поближе а ты подходи. будешь кидать, Клась, пошли. И- Ложи вот так вот. Да не так. Смотри, смотри, как дедушка ложит. Так, опа. Оп, и все. Всё. Даник, ты куда? Ты кормить курочек? Ну пойдем. Где курица? А вот туда, проходи. Проходи. И два. Вот курочки, смотри. Сколько курочек, считай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Еще одна. 1, Ну, считай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, и 7, и 8, и 9. 9, да? Разговаривай ты! Они разговаривают. Как они разговаривают? Вот так. Как? У-у-у. О, ко-ко-ко-ко-ко, да? Они закрыты тоже. С закрытым ртом разговаривают? Да. У них клюв. Клюв. Да. Ой. Что он сделал? Что он сделал? Вот так. Вот так. Покакал? Да. Кто? А ну-ка покажи пальцем, кто это сделал. Вот так вот делает. Да? Да, курочки вот так делают. Ой, закрыто. Он зашел. О, вот так. Руку он мне вот так. Ты будешь кормить курочек? Да? Ну, сейчас подождем, зернышки нам дадут и будем их кормить. Да. Они прогадались уже. Проголодались, конечно. Он говорил. Они зашли там. Да, но они потому что думают, что их будут там кормить, а ты их тут будешь кормить. Будешь кормить? Конечно. Ой,
еще 2. А сколько? Всего же 9 курочек. Нет, уже 2. Ну, осталось 2 курочки, да. Бери вот так вот. Ну, на Цыпа, цыпа, бери. Бери. Чуть-чуть. Так. Чуть-чуть. Ух Говори, ты. цыпа, цыпа, цыпа. Цыпа, цыпа, цыпа. Говори вот так. Цыпа, цыпа, цыпа. Ой, приятного аппетита, курочки. Ну бери вот так у меня, бери. Вот так вот. Цыпа, цыпа, цыпа. Сколько? Сколько их? Бери. 9. 9 цыпочек. Да. Цыпа, цыпа, цыпа. Клюют? Сколько цыпа? Клюют семечки, да? Сколько Вот сюда цыпа? вот цыпа. Сколько цыпа? Ой, сколько цыпок. А сколько цыпа, пап? Сколько цыпа, пап? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 и 8, 9. 9. Молодец. Корми. Классно? Классно. Аккуратно, только голову. Чтобы... Вот так вот. А как они разговаривают? Вот так. Как? Ку-ку-ку. Давай. Эй, кушайте давайте. Давай. Воу. Цыпа, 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 цыпа. Они сразу бегут сразу. Ух ты, Даник. На самокате катается. Здорово. О, слушай, ленча. Что, поедем обратно? Да.